Друзья, знакомьтесь, это стенд для диагностики ходовой части автомобиля. На нем можно проверить подвеску во всех режимах езды. Для проверки поднимаем автомобиль на подъемнике, устанавливаем наши вибростенды под колеса автомобиля и спускаем автомобиль на них. Таким образом мы сможем проверить автомобиль под нагрузкой и ни одна мелочь не пройдет мимо. Также можно настраивать интенсивность качки для того, чтобы проверить автомобиль во всех режимах езды. Некоторые неисправности проявляются только на вывороте руля. Данный режим у стенда тоже есть и позволяет найти даже такие поломки. Стенд является полностью российской разработкой и доступен для предзаказа.